Привет, первая любовь. Я поначалу думал их выкинуть, но они мне дороги, как память. Кажется, будто вчера я их покупал для тебя. Только страницы почему-то склеились. А вы, красавцы, что, съехались на встречу выпускников? Эй, Кевин, у тебя на лице то, что я подумал? Точно. Джим, не помнишь меня, да? Да уж, нянька мне давно больше не нужна. Кара? Завтра мой день рождения, мне 18. Приходи на вечеринку. О, это пожалуйста, будет не так просто. Делай мне приятное. Порвем выходные в клочья. Будь готов. Это ты будь готов. Список выдающихся желаний. Помните, мы делились здесь нашими мечтами. Рисо Страйкер надеется встретить настоящую любовь. Цыпочка и скоро. А это что за псих? Мой парень. Значит, ты с ним трахаешься, а с ним раньше трахалась. Во неудобняк для вас ща, да? Стивен Стифлер надеется и дальше отрываться со своими пацанами. Да тут же офигенно классная 18-летняя тёлка, которую ты нянчил. Да не стану я жене изменять. Я отец, в конце концов. Стань ее папочкой. Джим Левинстайн надеется на бурную сексуальную жизнь, как у Рики Мартина. Думаю, у тебя секса больше, чем у кого-либо из нас. Да уж, не поспоришь. Universal Pictures представляет. В школе было здорово. У нас было нечто особенное. А потом мы школу закончили, кинулись искать работу, жениться, детей заводить. Короче, заниматься фигней. Мы не всем в жизни довольны, но что бы у нас ни случилось, мы всегда будем вместе. А мы в школе такими же дураками были. Нет, мы определенно вели себя солиднее. Ты что делаешь? Я и насрать решил. Меня стошнит сейчас. Па, целых 3 года прошло. Может, тебе пора уже снова в бой? А это кто у нас? Я мама Стифлера. А я папа Джима. Американский пирог. Все в сборе. Я так не отрывался аж с 70-х. Не начинай. Только представь, чего можно добиться, сделав вот так. Кино с 5 апреля.